Я на прогулке, я на прогулке, я на прогулке. О, привет, с вами Мега Данил Чепурной. И сегодня я прогуливаюсь. Ну да, прогуливаюсь я. Я прогуливаюсь. Я прогуливаюсь. Я прогуливаюсь. Хтось кричить? Артемца, ты? Что ты тут делаешь? Я заблудився в лісу. Что ты тут делал? Мене послали за гриби, Да. а я заблудився. Да? Да. Странно. Що тебе вовки ще не з'їли. Та ще б чуть-чуть і схавали. Кстати, а де ті вовки? Пока не знаю. Ясно. Ты первый раз на моем канале. Поздравляю. Та я єлі від цих вовків убіжав, вони тепер куди сподівались. Понятно. Роса. А ти? Як ти думаєш, як ця крепость розрушилась? Не знаю. Як оця крепость розрушилась? Пока не знаю. Я тоже не знаю. Ну, ученые я предполагаю, что там метеорит упал на рыцарей. Ну, что делать? Не знаю. Эти деревья людям очень помогают. Окей. Блин, эти деревья людям очень помогают. Эти деревья людям очень помогают. Да, ну да. Вырвал эту палку, а потом можешь лупить кого хочешь. Кстати, бывают очень крепкие среди них. Да, ну и... Оно летает. Там вертолет летит. Далеко. Вы не видите или видите? Не, вы не видите. Он уже улетел. Конечно, летает. Ну да, конечно. Ну так. Нікого подозрительного не бачив? Ні. Ну тих мужиків, які ограбили там Рому. Рома говорив, що лисий і п'яний. Ну да. Наверное, видел. А где они? Видел. Где они были? Где они живут? Пьяный валяется. Нет, их здесь нету. Это нора! Хотели зарыться. Вот эту нору хотели зарыться. Капец. Да? Як вони туди влізуть? Не, они, наверное, большую сначала выкопали, а потом вот эту дырку сделали. Капец, да? Що люди такі, а? Ага. Заховалась нормально. Она может под нашими ногами сейчас быть. А след? След подозрительный. Может, когось затянули туда? Наверное, пошли дальше. Нора паука. Фигня, значит. Стоп. Это что? Наверное, тоже затянули кого-то. Еще одного кого-то затянули. Ага, здесь много людей, наверное, затянут. А они тебе не угрожали ничем? Там так трошки паука свихнулся. По морде раз-два и все. Понятно. А той лисий, крутий чувак, тобі не сильно бошку дав? Він мене взагалі не був. Я йому глаз дав, він так... А той кролик? П'яний? Ні, той кролик. Він тебе не бив? Ні,
Ні, А то Рома каже, що у нього зуби острі. не бий. Ну, ясно. На сьогодні відео закончено. З вами був Мега Данил Чепурной і мій дружбан Артем. Пока. Всім удачі і пока!